Рассматриваем следующую проблему на автомобиле Nissan Maxima, кузов А32. Причина в следующем. Когда включаем дворники, издается ужасный скрип, который режет душу. И ехать за рулем, не прослезившись, нельзя. Ну-ка, включи еще раз. Вот, да, больше, наверное. Причина в следующем. Так как уже было проверено, что это точно не сами дворники. Причина, так как я думаю, что это втулка, которая расположена непосредственно в самих ходовых валах этих дворников. Ну, приступаем к... Изначально снимаем вот эти вот колпачки защитные. Они снимаются просто отверточкой. Под ней вот гайку мы видим, насколько предполагаю, что она у нас будет на 14. Я так думаю. Манка! Не на 14. Гайки, скорее всего, на 13. Хотя, похоже, японцы изобрели какой-то 13,5. Потому что на 14 большой, на 13 маленький. Откручиваем вот так вот легко, легким движением руки гаечку. Там видим, что у нас очень ржавая. Ну, естественно, причина не в этой ржавчине, а намного глубже. Как бы нам еще запомнить, как дворники стояли. Желательно бы метку поставить. Теперь будем пробовать снимать. Как туда? После проделания некоторых операций побрызгали ВДшкой, постучали вот тут ключом повсюду по кругу, чтобы она там отошла ржавчина. Затем приподнимаем сам этот дворник, так как он подпружиненный, и начинаем вытаскивать. Можно поддеть чем-нибудь ключом, что у вас есть под рукой, там, не знаю, что подлезет туда. Вот она уже разболталась. Отверточкой. Место, конечно, у нас. Вот, и она как замечательно слетает со шлицов. Тут, естественно, у нас все ржавчине. После 20 лет эксплуатации. Еще бы. Теперь внимательно все рассматриваем. Здесь кое-что похожее на резиновое существо, походу защищающее от влаги. Пытаемся это все добро сковырять, естественно, той же нашей советской китайской отверточки. И внутри видим чудо, ржавчина, море. Сдуваем. Давай. Снял? Аккуратненько вытащили вдоль резинки вот эти клипсы отверточкой изнутри. Они у нас фиксируются в вот этих дырочках. Подняли, приперли. Это мы, так как дворник мы этот не стали снимать, потому что он не скрипит. Скрипит у нас в этом месте. Вот мы эту всю байду подняли здесь. Все, что вылезло. И смотрим теперь. Скрип исходит где-то позже из втулки или снизу из механизма. Попытаемся что-нибудь здесь сделать. Вот какая она внутри. Чувиха. Чувачелла. Вот это возржавело, блин. Что даже не шевелится. Как мы видим. Так что теперь делать, это неизвестно. Реально, что теперь делать? После долгих мучений крутили ее. Так она стояла, вот так ее крутили, вытаскивали, подбивали, по точкам с гайками поставили. Извлекли. Втулка вроде на состоянии нормальное, но здесь чуть-чуть уже отошло. Здесь, короче, слой миллиметра 2, слой 3 всякой херни, ребята.
ржавчина, марфтина и все дела. Сейчас будем ее шлифовать, полировать и все такое. Сняли огромное количество ржавчины с данной поверхности. Колоссальное количество, килограмм, наверное, 2-2,5. Теперь вот смазываем все это солидолом, чтобы было красиво. И тут вот внутри запихали. Сейчас уберем все, что плохо валяется. И сейчас мы это все засадим. Вау! Как все видите, как она красиво зашла. Проводим операцию повторно. Солидола много не бывает. Села. Место всю эту байду закрутили здесь. Сейчас вот на место возвращаем, так как вначале не показали, как штопор снимали. Здесь вот было. Ставили втулку, закрутили, сверху устанавливается шайба. И потом устанавливается штопорное кольцо, которое вначале мы снимали, но на видео это не было. Оно там абсолютно почти незаметно, даже когда разбираете. Так что аккуратненько. Оно очень-очень тонкое. Сломать-то, конечно, не получится, но не заметить шансов полно. Вот так оно устанавливается. И все. Так, после долгих мучений. Ну давай, запускай. Я попробую. Вот, тишина. Вы можете не сомневаться, это та же машина. Ну все.